А у крим орешники Путіна Путин, еще одно питание Без пока житя сорок и в ночь сорок президента Сполучених Штатов Америки Дональда Трампа. На якого, нагадаю, в с замах. Уже больше всего, да, как бы поразило даже не то, что что в отношении Трампа применялись абсолютно не цивилизованные средства борьбы абсолютно цивилизованный, mm -hmm. Но ну, вплоть до попытки убийства, причем неоднократного. Кстати говоря, на мой взгляд, и сейчас он не в безопасности. Ну, к сожалению, в истории Соединенных Да, здесь, а что? В, в истории Соединенных Штатов были всякие разные случаи. Поэтому, ну, я думаю, что он человек умный, уже, я уже надеюсь, и осторожный, понимает все это. Но меня все больше э, поразило, что в ходе вот, нападок на него, в ходе борьбы с ним, не только его самого подвергали э, там, уни... унизительным, необоснованным процедурам судебным, обвинениям и так далее, но осуществляли нападки на членов его семьи, на детей. У нас бандиты так не делают. Бандиты, может, так не вчиняют, а вот Федеральная служба безопасности – целиком. А российский режим, справді гуманнейший. Просто маринуют в колониях, и згодом тромбы отрываются на прогулянках.